Від цих купантів бережіть нашу землю, бо якщо е, там ми їх не зупинимо, вони будуть у нас на Чернігівщині. Зараз е, вам роздадуть іконки, щоб ви нас берегли в дорозі, і вас поблизуть водичкою. А я почнемо молитву, щоб вас берегла вам в дорозі, щоб вас минала звакуля, лиха доля, і щоб ви вернулися додому здорові, непоранені, бо дома чекають жінки і діти. Слава Україні! Я сегодня провела брата, они уезжают на целый месяц в зону АТО. Хочу пожелать, им, чтобы их там берег Господь, чтобы они сами себя берегли, потому что он и еще четыре друга сегодня уехали. Будем молиться за, за наших ребят, которые нас поехали охранять наш мир, покой здесь, в Чернигове. Очень много из тех продуктов и других вещей, которые едут с вами сейчас, выехали уже, собраны именно этими волонтерами, и за что им отдельное спасибо. Наша помощь действительно, она такая, сейчас не можно сказать, что она большая, но она очень необходимая. Поэтому мы помогали, помогаем и будем помогать. Я хочу сказать отдельно спасибо и жителям Черни, потому что это именно их помощь. И также хочу сказать отдельно спасибо и бизнесменам, и предприятиям, и отдельно хочу сказать спасибо это Дубель Александровичу, потому что он очень помогает нам, а мы в свою очередь помогаем солдатам. Еще раз удачи вам!